Good morning, children. Good morning, teachers. I'm glad to see you. We are glad to see you too. Sit down, please. Итак, сегодня мы с вами вспоминаем все, что мы уже учили по нашему разделу. Мы вспоминаем с вами настоящее простое время и окончание в третьем лице единственном числе. Мы вспоминаем с вами глагол can, что мы можем уметь, чего мы, как мы можем делать и как хорошо. Вспоминаем слова, которые мы изучали. Давайте посмотрим. И начнем мы с фразы good morning. Good morning – это фраза приветствия. Как мы можем еще сказать? Поздороваться. Кто мы знаем? Да. Hello. Hello. Еще. Hi. Hi. Так, hi. Good morning мы обычно говорим утром. А если время у нас после полудня, как мы говорим? Good afternoon. Good afternoon. А вечером? Good evening. Good evening. А маме спокойной ночи, как желаем? Good night. Давайте сегодня вспомним все вместе с человечком по имени Норман. С человечком по имени Норман вспомнил наши формы приветствия, как мы можем поздороваться. Good morning, I'm Norman. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good evening. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Отлично. Итак, а мы переходим дальше. Давайте с вами посмотрим. Итак, что эти дети делают у нас утром? In the morning. Итак, утром они бегают, да? А по-английски. Raise your hands. What is it? In the morning? In the morning, girl. Они? They? They run. Run. Утром они кушают. Давай. In the morning, they eat. Eat. In the afternoon, Костя? In the afternoon, they готовят. Cook. Костя, готовить по-английски? Cook. Cook. Next one. Лера. In the afternoon. They. They. Читают. Read. Read. Верно. Итак, учат собаку. In the evening, they. Учат. Преподают. Teach. Teach. Э. Собака. Собака. Э. Dog. Кормят лошадей. Давай. In the evening, they. They eat horse. Нет, они не едят, они кормят. Feed horses. Хорошо. А вот фраза, фраза. Какой фразы нам не хватает? Давайте посмотрим. Итак, ответ. Nice to meet you. Nice to meet you too. А какая первая фраза? Все хором могут узнать. Good morning.
Nice to meet you, правильно. Nice to meet you, nice to meet you too. Если мы говорим good morning, отвечаем? Good morning. Good morning. Если ответ I'm fine, thank you, какой был вопрос? How are you? How are you? I'm fine, thank you. А вот I'm 8, мне 8, это сколько тебе лет? А по-английски? How old are you? Верно, how old are you? Good night, sleep well. Спокойной ночи. Good night. We are from London. Мы из Лондона. Мы из Лондона. Откуда вы? Из Лондона. Вопрос. Откуда? Where are you from? Еще раз. Where are you from? He is in Moscow. Он в Москве. Где он? Он в Москве. Вопрос. Где он? Где? Where? Is here. M это для I. Are you a student or a pupil? Я вас спрашиваю. Are you a student or a pupil? Я ученик. I am a pupil. Проверяй себя. Номер 39 к заданию 2. Послушай реплики, которыми обмениваются люди, и проверь, правильно ли ты выполнил задание из учебника. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too. Правильно. Good morning. Good morning. How are you? I'm fine, thank you. How old are you? I'm 8. Good night, sleep well. Good night. Where are you from? We are from London. Where is he? He's in Moscow. Are you a student or a pupil? I'm a pupil. What's the time? It's 11 o'clock. Mm-hmm. Now. Итак, третье лицо, 11 число, окончание S. Итак, третье лицо, 11 число. Обращаем внимание, после глухих мы говорим какой звук? С. После звонких? З. После шипящих, свистящих? Из. Давайте попробуем. 40, задание 4. Прослушай и повтори за диктором. Likes. Eats. Speaks. Sleeps. Plays. Sees. Reads. Swims. Is. Kisses. Teaches. Speaks English. Speaks Russian. Sits on the bench. Sits under the tree. Runs in the park. Runs in the wood. Sees trees. Sees birds. Kisses mum. Kisses granny. Sleeps in the afternoon. Sleeps in the evening. Eats well. Eats very well. Reads English books. Reads Russian books. Sings well. Sing very well. Sings very well. Teaches English. Teaches Russian. Итак, притяжательные местоимения. Я вам личное, а вы мне притяжительное. I. My. You. Your. He. His. She. Her. It. Is. We. Are. You. Your. They. Their. Отлично, давайте поработаем с именами. Итак, мое имя. My name. My name. Его имя. His name. Ее имя. Her name. Как ее зовут? Какое ее имя? What? What is it? Is her name. Все вместе. What is her name? Как нас зовут? What are наши? Our names. Итак. Я вас прошу. What is my name? Друг забыл.
What is my name? Что это за? Итак, ваше. Your name. Не you. Ваше. Your. Your. А ты говоришь you. Your. Your name is. Николай. Thank you. Спасибо. Now, у нас есть фразы, нам нужно их перефразировать. I have a brown kangaroo. My kangaroo is brown. У меня есть кенгуру, мой кенгуру коричневый. Итак, Harry the troll has a good house in Green Hill. Итак, чей house у нас? Его. А посмотрите, его house, его дом такой? Зеленый. No. Хороший. Good. Получается, его дом хороший. Руку поднимаем. Его дом. Кость. Его. Ну как, он. Если он, то получается какая форма? His. Получается, говорим. His house. His house, Светочка. Is good. Еще раз, все вместе. His house is good. На первом месте притяжательное местоимение мой, твой, ее, ее, our, their, my, his, her, its. На втором месте что? Сам предмет, потом связка, либо из, либо а, либо м, в данном случае, либо из, либо а. И что у нас? И прилагательное. Какое он? The robin is a bird. It has two little wings. Робин такая, это птичка такая. Какая птичка, кто знает? Робин. А? Малиновка. Малиновка. Робин это малиновка. А, малиновка это птичка. У нее two little wings. У нее два маленьких крыла. Два маленьких крыла. Лет, скажи, пожалуйста. А, ее крылья маленькие. Its. Крылья. Wings. Wings. Is little. Wings. Много крыльев. Два крыла. Точнее, не is будет, а какая форма? А. Еще раз. Its. Wings. Are little. Умничка. Все вместе. Its wings are little. The boys have funny teddy bears. А у мальчиков забавные плюшевые мишки. Чьи плюшевые мишки? Их. Маша. Their. Their. Скажи. Their teddy bears are funny. Their teddy bears are funny. Верно. You have an old bike. А у тебя есть старый велосипед. Чей велосипед? Ты имеешь, значит, твой. You. Ром, давай. Твой. Your. Ты запомнил это слово. Давай. Your велосипед. Your bike. Связка. Is старый. Old. Все вместе. Your bike is old. Emily the elf has a purple flower. Алина. Итак, что написано там у нас? Emily the elf has a purple flower. Андрей, мне. Да, Наташа. Emily. Есть? У Эмили есть фиолетовый цветок. Фиолетовый цветок. Так чей это цветок, Алина? Ее. Ее цветок какой? Фиолетовый. Фиолетовый. А ты по-английски? Ее. Дим, что ты мне рабочий трассе, пожалуйста? Шо. Цветок. Шо. Цветок. Лаура. Из. Все вместе. Her flower is purple. My brother and I have a nice room. Да, Костя? Мой брат и я имеем хорошую комнату. Комнату. Чья комната? Ихня. Наша. Наша. Получается, наша комната хорошая. Наша. Our room. Room is nice. Is nice. I have a green house. А у меня? Зеленый. Зеленый дом. Чей дом?
Нет. Мой. А мой дом. Маша, скажи, пожалуйста, мой дом зеленый. My house is green. Так. Опа. If you happy and you know it. Если вы счастливы и вы знаете об этом, давайте споем песенку. К заданию 1. Послушай рассказ о двух братьях по имени Джек и Стив. И скажи, у кого из них больше спортивных достижений. Meet Jack and Steve. They're brothers. They're from Boston. They like sport. Jack likes to run and jump. He can run well and he can jump well. His brother Steve likes to run and jump too. Steve can run and jump very well. Jack can ride a bike, but not very well. Steve can ride a bike well. Steve can play football very well, too. Steve likes to play tennis and ride a horse. Jack is a good sportsman. Steve is a very good sportsman. Так, кто из них лучший спортсмен? Стив. Потому что он может делать это все очень хорошо. Смотрите, если у нас смайлик грустный, мы говорим can, but not very well. А если смайлик веселый, то мы говорим can very well. Итак, and can read the book to read the song. Как она умеет делать? Очень хорошо. Так, давайте, желающие. And. Read. Read a book to little dog very well. Very well. Alice to me, yes, wrong. Oh, sorry. Alice умеет. But not. Умеет. Alice can sing very well. Sing but not very very well. Но на собой звук. Звук. Так, Лев, давай с тобой пообщаемся. Джек. Джек ride a horse. Ну? Very well. А полностью предложение. Джек. Джек. Умеет. Can. Ride. A horse very well. Very well. Bob and Ben. Наташа. Bob and Ben can play ping pong, but not very well. Умничка. Мистер Браун. Ларис. Mr. Brown can speak Russian very well. Так, и мы подходим уже к домашнему заданию. Bird box, page 49, страничка 49. Open the books, page 49. Page 49.
Nice. Good book. Итак, на следующем уроке вы читаете слова и переводите их на русский язык. Если чуть не знаете, сейчас выучим. Итак, bear. Я вам по-английски, не по-русски. Bear. But. No. Chair. Stool. Eat. Кушать. Flower. Цветок. Flower bed. Грязный? Итак, как бед? Кровать. Кровать. Кроватная клумба. Клумба, умничка. Flower bed – это клумба. Grandparents. Дедушка. Дедушка и бабушка. Mary. Просто есть имя такое женское. Mary. Our. Наш. Our. Наш. Parents. Родители. Родители. Read. Читать. Shower. Душ. Speak. Говорит, teach, учить, teddy bear, there, их, tower, башня, башня, very, хорошо, очень, well, хорошо, your, your, what is your name? Ваш, ваш, ваш. А теперь внимание. Говорим сначала В. В. Вот звук сюда между нижней губой и зубами верхней. В. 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 Very. А вот он скажет губами. What. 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 Well. Very well. Very well. Все вместе. Very well. Very well. Сначала вот так, В. Потом вот так вот сделаем в губе. Very well. But not very well. But not very well. Итак, первая часть домашнего задания. Работаем с коробочкой. Да, запоминаем слова. Read books, page 49. А вы там будете говорить по-английски? No, you read and translate. Читаете и переводите. Pupils book, exercise 7, page 47. Let's look at it. Давайте я посмотрим. Страничка 47. Page 47. Found? Окей. Закончи предложение, выбрать правильную форму глагола, проверь себя. Итак, my father reads или reads? Reads. Reads. My father reads. Reads. Почему? Потому что они дети. Потому что третье лицо единственное число. Итак, я напоминаю вам, что в третьем лице единственное число мы добавляем окончание S. Так. Открываем дневнички, записываем, Дима, не играемся, записываем. Write down, please. Pupil's book, exercise 7, page 47. For Wednesday, write down, на среду. Pupil's book, exercise 7, page 47. Рабочие тетрадки у меня. Вы работаете сейчас в обычной тонкой тетрадке. Угу. Итак, вот домашнее пишем. Смотрим. Exercise 7, page 47. Написали? И что еще? И что еще? И... Бокс. Правильно? Да. Отлично. Ну и кто не записал, я сейчас скрепчу. Итак, и последнее. Давайте с вами вспомним окончание. Шумит какой-то ветер, сердце отбивает гулкий такт. Самые несчастные на свете, мы переучились, это факт. Бедные замученные дети, мы не спим который день подряд. Только лишь глаза закроем эти.
эти звуки явно слопать нас хотят. Ох, эти окончания, настоящие страдания. Им побольше бы внимания. Да кто же это знал заранее? Вот идут на нас глухие звуки, а за ними окончание. Пац! Так и норовят схватить за руки. Ducks, elephants, goats, cats. Ну а звонки с гласным пострашнее. Окончание кружится пчелой. Dogs, has, все сильнее. З, так и зудит над головой. Ох, эти окончания, настоящие страдания. Им побольше бы внимания. Да кто же это знал заранее? Всего страшнее звук шипящий. Из, из, сто раз подряд. И свежанием таким ужасным. Хосис, фоксис, нас едят. Мы теперь совсем не спим ночами. Мы теперь боимся видеть сны. Ах, зачем же эти окончания плохо разучили в школе мы? Звонки и гласные окончания з, а шипящие окончания из. Звук глухой окончания с. Ах, когда же это все кончится? Мы повторяли окончание. Чего? С. Подожди пока. А что ж такое? Мы повторяли окончание. После глухих окончаний у нас какое? С. После шипящих окончаний из. После звонки гласных окончание з. Мы говорили о настоящем простом времени. Мы говорили про глагол уметь. Can. И строили предложение с глагола can. Повторяли слова. Правильно? Да? Да. И смотрели музыки. Так, стендапис. Goodbye, children. Goodbye, teachers.